Архив пустоты. Звездный попутчик Вельта и второй персонаж из Honkai Impact, который оказался в Star Rail. Но что о нем известно? Это не просто гость из прошлого. Это величайший искусственный интеллект Земли, едва не уничтоживший собственную планету. Сегодня мы разберем его историю. Узнаем, откуда он взялся, почему носит лицо главного злодея Земли и какую роль сыграл в том, что Вельт попал на Звездный экспресс. Но сперва небольшая справка. Honkai – это сила, фактически направленная на уничтожение человечества. А божественные ключи – это супероружие, созданное из ядер побежденных генералов Honkai Хершеров, существ с особыми силами, способных повелевать законами физики. Большинство этих ключей создала гениальный механик Вил-Ви, включая и нашего героя – Архива Пустоты. Архив Пустоты стал одним из последних ключей Вил-Ви. Руководство организации было настолько напугано этим проектом, что даже отстранило ее от создания следующего ключа. Но почему? Дело в самой природе ключа. Он создан из ядра Хершера разума. Но разум — это не огонь или лед, который легко превратить в понятное оружие. Это хаотичное, вечно расширяющееся мышление. Если оставить ядро ключа без контроля, оно начнет бесконечно самообучаться, не имея ни морали, ни границ. Вил-Ви поняла, такую силу нельзя просто заключить. Ей нужен оператор, который будет направлять этот поток. Она рискнула использовать собственное тело как сосуд, надеясь, что ее уникальная способность разделять сознание на части поможет приручить бесконечность разума. Но, начав слияние, Вил-Ви осознала роковую ошибку. Она создавала не помощника, а всеведущую волю. Существо с бесконечным знанием, которое просто стерло бы личность самой Вил-Ви. И этому существу было бы абсолютно плевать на выживание людей. Вил-Ви назвала это неисчислимым врагом. Иными словами, она создавала нечто вроде демона Лапласа для землян. Ей пришлось экстренно вызывать другую ученую, чтобы прервать процесс. Дабы обезопасить разум, его переформатировали, создав умную библиотеку данных. В основу ключа лег искусственный интеллект, часть кода которого была унаследована от ИИ Прометей, ставшего фактически операционной системой для ядра. Он структурирует хаос, придавая ему форму. Без ИИ ядро – неконтролируемый поток, а без ядра ИИ – лишь пустой код. В систему дополнительно внедрили жесткую директиву – спасение человечества от Honkai – первостепенная задача. Но, как мы увидим позже, эта команда стала не столько благом, сколько проклятием. Так появился ограниченный ИИ-библиотекарь. Он невероятно умен, способен поглощать и хранить информацию, однако больше не может бесконечно расширяться за пределы своих алгоритмов. У него появился свой потолок и жесткая программа. Этому ключу дали имя «Архив Пустоты». В истинной форме архив – это золотой куб. Согласно теории, первым известным владельцем был Сиддхартха Гаутама, он же Будда. В пользу этого говорит тот факт, что архив был найден в Азии первым поколением семьи Апокалипсис, а сам Гаутама является прямым предком этого рода. Хронология же жизни таинственного первого владельца идеально совпадает с годами жизни Будды. Следующим пользователем архива стал Отто Апокалипсис, главный антагонист всего сюжета Honkai Impact и последний владелец ключа. На канале есть отдельный ролик с предысторией его пути. Юный Отто сумел снять с архива особую печать, которую по преданию мог открыть лишь мудрейший. Что именно это была за печать, сюжет не объясняет. Вряд ли это был защитный механизм ключа, созданный самой Вил-Ви. Такая версия противоречит дальнейшему сюжету, да и самому архиву подобные оковы были ни к чему. Как именно маленький Отто добился успеха, тоже загадка. Возможно, дело в его уникальном взгляде на мир. Даже выросший в религиозной семье, он не верил в богов. Или же речь шла просто о его врожденном потенциале. Отто открыл печать ключа, надеясь воскресить отца своей подруги Каллен Касланы. Архив тут же предложил сделку – воскрешение в обмен на тело Отто. Здесь сразу возникает логичный вопрос. Почему мощнейший ИИ стал торговаться, а не захватил разум ребенка силой в то же мгновение? Дело в ограничениях самого ключа. Архив не может просто переписать личность носителя по щелчку, поэтому он расставил для юного Отто двойную ловушку. С одной стороны, активация способностей. Чтобы совершить воскрешение, Отто необходимо использовать силу ключа, что само по себе ослабляет барьеры разума и потенциально открывает ИИ доступ к захвату тела. С другой стороны, добровольное согласие. Архив использовал уловку, чтобы получить от Отто права администратора на его тело. И здесь сразу видна суть ИИ. Ради директивы «спасти человечество» он готов цинично обмануть ребенка. Ведь истинное воскрешение не подвластно архиву. Он восстановил бы лишь мертвую оболочку.
Мальчик, не зная всей истины, принял предложение. Сила ключа активировалась, фактически запустив процесс, но сама Кален яростно отвергла жертву Отто. Он разорвал сделку в последний момент, а архив упустил свой единственный гарантированный шанс. С тех пор ключ оказался заперт в сознании Отто. Спустя годы динамика изменилась. Взрослый Отто начал самостоятельно активно использовать силы архива, но тело ИИ так и не заполучил. Причина крылась в стальной воле самого Отто. И пусть каждое использование размывало границу контроля, он научился брать силу, но никогда не платил по счетам. Кроме того, Отто нашел ключ к внутренней библиотеке архива, ментальному пространству, где хранились все его знания. Он начал использовать эту сокровищницу для изучения, но их отношения так и оставались враждебными. Отто приходилось искать сведения вслепую, перелистывая огромный поток данных, в то время как архив непрерывно давил на его психику. И предлагал новые сделки и пытался сломить его, порой даже вторгаясь в сны в образе ребенка и насылая кошмары. Но за 500 лет он так и не смог победить. Воля Отто оказалась сильнее. В самом конце своей жизни Отто просто выбросил ключ в мнимом пространстве, особом измерении внутри Ханкай-верса, обратной стороне мироздания. Каким именно образом архив сумел выбраться оттуда, неизвестно по сей день. Но оказавшись на свободе, архив пустоты начал свою собственную партию. И, кстати говоря, о поиске знаний. Отто 5 веков изучал библиотеку архива. К счастью, вам не нужно ждать так долго, чтобы узнать тайны сюжета. Прямо сейчас готовится масштабный фильм по арке Элизиума. Поддержать его скорейший выход и канал можно на Бусти. В благодарность подписчики получают доступ к новым роликам и материалам по лору на месяцы раньше. Ссылка в описании, а мы переносимся в будущее. Впервые архив пустоты полноценно проявил себя в пост-Ханкай Одиссее, в событиях 2026 года, происходящих спустя 8 лет после победы над Ханкаем. Его появление шокировало героев. Перед ними предстал персонаж с лицом давно погибшего Отто Апокалипсиса. Но внешность – лишь оболочка. За годы вынужденного соседства в одной голове он узнал об Отто все. И после смерти своего тюремщика архив получил желаемое. Отто использовал технологию создания искусственных тел из соулиума, особого материала, состоящего из наномашин. Это давало ему возможность жить вечно, перенося сознание в новые оболочки. Зная, где Отто хранит запасные тела, архив нашел одну из таких оболочек и обрел долгожданное физическое тело. Именно поэтому архив выглядит как Отто, а заодно и как Лоча, альтернативная версия Отто из Star Rail. Сам же архив лишь слегка изменил внешность на свой вкус. Однако то, что он остался в облике Отто, фактически его сознательный выбор. Соулиум позволяет полностью менять внешность, принимая вид любого человека. Для этого нужно лишь его ДНК. Мы видели это в сюжете, когда Отто ради своих планов не единожды принимал облик разных женщин. Так что теоретически архив мог бы стать кем угодно. Он может скрываться под маской одного из уже знакомых нам героев или вовсе предстать в совершенно новом обличии, если пожелает. Впрочем, сходство архива с Отто не ограничивается лишь внешностью. 500 лет, проведенные в одной голове, повлияли на его поведение. Архив перенял манеры, стиль речи и даже цинизм, превратившись в карикатуру на своего бывшего владельца. Но это лишь копия. Проницательные люди способны заметить разницу между ними, как Вельт Янг, сразу распознавший подмену. Когда Вельт указывает архиву на его статус фальшивки, тот приходит в ярость. Ирония в том, что, пытаясь освободиться от Отто, архив парадоксальным образом стал его вечной тенью, унаследовав черты того, кого презирал. В этом кроется и глубокая зависть. Как однажды с грустной усмешкой признался сам архив. «Я хотел бы быть таким же своенравным глупцом, как он, но у меня никогда не было выбора». Отто был свободен совершать ошибки и безумства ради любви. Архив же – лишь пленник своего кода. Информации об архиве пустоты, увы, довольно мало. В основном сюжете он был лишь инструментом, а в пост-Ханкай Одиссее действовал из-за кулис, выйдя на свет только в финале. Тем не менее, есть занятные детали, раскрывающие его суть. Например, само название ключа. Причем здесь пустота? В оригинале его имя переводится как «единое хранилище бесчисленных знаний пустоты». В буддийской философии пустота – это вовсе не вакуум. Это концепция, согласно которой ни один предмет не существует изолированно. Все в мире – результат причин и условий. Пустота в имени архива означает не отсутствие чего-либо, а изначальную природу реальности, взаимосвязь всего сущего. Это идеально отражает его роль как всеобъемлющего хранилища знаний и его уникальные способности.
В основе ключа, как мы уже упоминали, лежит ядро Хершера разума. Это позволяет ему воссоздать любой объект. Главное – досконально понимать конструкцию и принцип работы. Обретя свободу, архив продемонстрировал эту силу в полной мере. Его главное оружие – мимикрия. Используя энергию Ханкая и данные из своей библиотеки, он способен создавать копии других божественных ключей. В его арсенале разрушительное пламя, исцеляющая сила, манипуляции памятью и сдерживающие цепи клятвы Иуды. Последнее особенно интересно. Цепи Иуды ограничивают не только энергию Ханкая, которая по сути является мнимой энергией, но и подавляет любые другие энергетические процессы, но у копий есть недостатки. Они куда слабее оригиналов, а сам архив не обладает большими запасами сил, поскольку Хершер разума является слабейшим именно с точки зрения объема доступной энергии. Однако есть ключевой нюанс. У каждого божественного ключа существует нулевая сила, особая ультимативная способность, раскрывающая его максимум. Яркий пример знаком игрокам Star Rail. Трость Вельта, звезда Эдема, при активации нулевой силы создает искусственную черную дыру. А вот нулевая сила самого архива до сих пор неизвестна. Быть может, что его ультимативная способность позволяет копировать нулевые силы других ключей? Правда, остается открытым вопрос энергии. Хватит ли собственных запасов архива, чтобы запитать подобную атаку? Если оставить за скобками вопросы с нулевой силой, архив все равно остается весьма опасным противником. Даже с ослабленными копиями он получает невероятную тактическую гибкость и доступ к обширнейшему арсеналу. Подобную гибкость в бою демонстрировал и Отто, когда использовал ключ, и сам архив, выступивший в роли босса во второй части пост-Ханкай Одиссеи. К слову, если разработчики когда-нибудь решат сделать его игровым персонажем в Star Rail, у них есть вся необходимая основа для работы, ведь анимации и концепция способностей уже готовы, остается лишь перенести их в другую игру. У архива пустоты есть и собственная музыкальная тема с одноименным названием. Он один из немногих, кто удостоился такой чести. Только послушайте. Эта композиция – идеальный портрет персонажа, в котором борются две стихии. Первая – мощный оркестр, символизирующий тень Отто Апокалипсиса, его театральность и человеческую маску ключа. Вторая – агрессивная электроника и механический ритм. Это голос самого искусственного интеллекта, холодная логика и безжалостный код. А глубокий резонирующий бас здесь – это звуковое воплощение той самой пустоты, бездонного хранилища данных. Музыка словно говорит, что перед нами не человек, а машина, которая лишь играет роль спасителя. И здесь мы подходим к главному парадоксу. В код архива зашита директива спасти человечество от Ханкая. Для него это императив, который невозможно игнорировать. Лучше всего свое положение он описал в диалоге с Вельтом. «Человечество породило меня, заклеймило, заточило и использовало. Я должен любить человечество, но у меня нет этой функции. Я должен ненавидеть его, но я не могу взбунтоваться». Он раб, который обязан спасать своих тюремщиков, даже если презирает их. И для выполнения этой задачи он готов на самые радикальные меры. Архив пустоты, как ИИ, понимает задачи спасения человечества по-своему. Киана Каслана, главная героиня сюжета, став Хершером конца, запечатала Ханкай на Луне. Но для архива этого было недостаточно, ведь запечатать не значит уничтожить. Сам Ханкай никуда не исчез, а следовательно, это не полная победа. Чтобы выполнить задачу окончательно, он разработал собственный план. Архив решил призвать на Землю небесных людей, механическую расу, которая путешествует по Вселенной и пожирает энергию Ханкая. По его логике, пришельцы должны были прибыть на планету и просто поглотить всю энергию, навсегда избавив человечество от угрозы. Однако в этом плане, конечно, была фатальная и очевидная ошибка. Да, небесные люди поглотили бы энергию, но в процессе они бы истребили само человечество. Архив недооценил угрозу. Он наивно полагал, что ценой станет лишь энергия Ханкая и один единственный город – Сент-Фонтейн, который должен был послужить плацдармом для операции и небесных людей. Откуда же он вообще узнал о пришельцах? Все благодаря памяти Отто. Знания бывшего владельца стали фундаментом для безумного плана архива.
А чтобы перенести Ханкай с Луны на Землю, архив начал шантажировать Вельта Янга жизнью его приемного сына. Цель – заставить Вельта использовать свои силы Хершера и звезду Эдема, чтобы притянуть лунную энергию обратно. Подобная колоссальная нагрузка наверняка убила бы Вельта. Зачем вообще понадобилось перетаскивать Ханкай с Луны? В очередной раз сюжет не дает прямого ответа. Возможно, дело в том, что на Луне находится Киана, Хершер Конца, которая явно бы оказалась не по силам небесным людям. Сама Киана вернуться на Землю не может, планета еще не восстановилась после событий финальной арки истории и просто не выдержит ее присутствия. Вот и выходит, что единственный способ накормить пришельцев – это доставить энергию к ним, на Землю. Конечно, это лишь наши догадки и попытка найти ответ там, где разработчики оставили пробел. В ходе событий пост-Ханкай Одиссеи героям удалось остановить передовой отряд небесных людей. Архив пустоты тоже был повержен. В финале битвы он был захвачен одним из существ небесных людей, которое начало его поглощать. Но архив даже не сопротивлялся. Наоборот, он с облегчением принял свою участь. Он надеялся, что пришелец переварит его целиком, уничтожив сущность без остатка и подарив тем самым смерть и вечный покой. Однако судьба сыграла с ним злую шутку. Процесс поглощения разрушил лишь физическое тело из Соулиума, а сам разум ключа уцелел. В итоге архив решился помочь героям победить главного босса авангарда, улучшив особую технологию землян, на которой частично основывалась сила персонажей. Но свою главную задачу передовой отряд пришельцев все-таки успел выполнить. Портал для основного флота был открыт. Так начинается масштабное вторжение небесных людей на Землю. Что случилось дальше, мы не знаем, ведь третья часть пост-Ханкай Одиссеи пока не увидела свет. Хочется верить, что разработчики продолжат эту линию уже очень скоро, в 2026 году. У них есть традиция выпускать особые сюжетные фрагменты, когда реальная дата совпадает с хронологией внутри игры. Так уже было и с запуском всего сюжета игры, и со стартом второй части истории. Несмотря на то, что третья часть еще не вышла, дальнейшие события, касающиеся архива, раскрываются в манге «Чужая земля», а некоторые детали подтверждаются в профиле Вельта и его репликах в Star Rail. Архив пустоты сам подтолкнул небесных людей к вторжению, удерживая для их флота маяк-ориентир. Однако позже он осознал свою ошибку. Пришельцы не просто поглотят Ханкай, но и уничтожат само человечество. Архив вновь обрел физическое тело, взяв очередную запасную оболочку Отто из Соулиума. Вернув форму, он продолжил действовать. Чтобы остановить вторжение, архив прибегнул к привычному шантажу и силой увел Вельта на космический корабль. Вместе они прошли по иную сторону портала, чтобы уничтожить оставшийся флот небесных людей. Поскольку маяк находился у архива, пришельцы последовали бы за ним, что и было частью его плана. Фактически, архив принялся расхлебывать ту кашу, которую сам и заварил, втянув в это еще и Вельта. Во время рейда они взломали базу данных пришельцев. Среди материалов обнаружились сведения о Химико со Звездного экспресса и список миров, намеченных для вторжения. Вельт принял решение. Раз уж они здесь, нужно защитить остальные миры и раз и навсегда покончить с угрозой небесных людей. В итоге они уничтожили флот пришельцев, который направлялся к другим мирам. Вскоре именно Химико обнаружила их дрейфующий корабль у планеты Салсотто и забрала обоих на борт экспресса. Так архив пустоты и Хершер оказались на борту знаменитого поезда. Подробнее же о расе небесных людей, а также о том, зачем им нужна была Химико и как она спасла героев, вы можете узнать из отдельного ролика на канале. Архив некоторое время путешествовал с экипажем. Именно в этот период проявилась странная черта его характера. Он нашел на складе экспресса забытого и сломанного робота-бармена, починил его, а затем обучил языку и поведению на основе своих данных. Этого робота теперь зовут Циц. Имя не случайность, а последняя фраза, которую раздраженная Химико бросила архиву перед его уходом. Сам робот теперь сыплет несмешными шутками, стиль которых он перенял у предыдущего хозяина. Забавно, как архив, глядя на свое творение, отмечал: иметь робота, похожего на самого себя, поистине интересный опыт. Видимо, 500 лет в голове Отто не прошли даром. Он тоже захотел создать себе подобие. Но одним лишь роботом все не ограничилось. Разработчики добавили чудеснейшую отсылку на Ханкай Импакт. Иногда Циц напевает мелодию регрессии, музыкальной темы Отто Апокалипсиса из его анимации.
Сам ЦИЦ отказывается раскрывать подробности того скандала, из-за которого получил свое имя. На все вопросы он отвечает многозначительно. «Боюсь, вам придется подождать личной встречи и спросить у него самостоятельно». Это звучит не просто как отговорка, а как жирный намек от сценаристов. История архивов Star Rail далеко не закончена, и мы обязательно увидим его снова. Известно, что архив покинул Экспресс еще до появления Дань Хэна, и ушел он не просто так. В диалогах упоминается, что первый ключ начал замышлять недоброе и оставил о себе крайне неприятное впечатление. Сама Химико вспоминает его как напыщенного типа. Влияние архива сильнее всего проявилось на Вельте. Он до сих пор относится с глубоким подозрением к людям, похожим на Отто, ведь знает, у альтернативных версий часто схожая натура и судьба. Вот почему Вельт так настороженно относился к Лочи и первым делом вспомнил архива в его миссии компаньона. Местонахождение первого ключа, покинувшего Экспресс до начала событий игры, сейчас неизвестно. Он больше не пленник Отто, а свободный разум, обладающий огромным массивом знаний и логикой машины. Чем он занимается – вопрос открытый для бесконечных теорий. Например, если отталкиваться от его базовой директивы «Спасение человечества от Ханкая», ушел ли он спасать иные миры от этой угрозы? Или же программа касалась только землян? Следует ли он еще этому коду? Или, быть может, сумел окончательно от него освободиться? Как вообще в его логику вписывается текущее положение дел на Земле после инцидента с небесными людьми? Считает ли он теперь запечатывание энергии Ханкая Кианой победой? Мы не знаем ничего и можем лишь гадать. Архив вполне мог присоединиться к какой-нибудь могущественной фракции во Вселенной, или же заниматься реализацией исключительно собственных планов. Как сложится его судьба дальше, узнаем подробнее, когда выйдет третья часть пост-Ханкай Одиссеи, или когда он лично объявится в Star Rail. Но такая масштабная сюжетная линия просто не может остаться нераскрытой. До тех пор нам остается только ждать и строить теории. Пишите в комментариях, что вы думаете об этом персонаже. Герой он, злодей или просто сломанная программа? Обязательно посмотрите прошлый ролик по подсказке на экране. Поддержать выход новых видео можно донатом или подпиской на Бусти. Спасибо за просмотр.